Сэр кончину близкую чует. Знаешь, Иван Давич мне приказал завещание писать. Тот, кто нам нужен, живет в Угличе. У нас все готово. Захватим Кремль. Ну что, сыграешь за царя-то? Я за царевича играю. Не хочу я царем быть. Душно здесь. Помолись за нас грешных. Чистая душа. Ты сколько раз в день Иисусову молитву творишь? 100 раз, великий государь, больше времени не стоит. Мало. Столько лет живу, еще при власти не встречал тебя. Обойдутся шуйские без твоей дружбы. Князь Петр Мстиславский с ногами против тебя и великого государя затевает. Здесь их поганый род. Всех. Не будет на моих руках крови, который раз повторять. Не спас ты мне сына, Кравч. Бог тебе для царя место указал. Борис, ежели что, будет рядом. А ты верь брату моему, светлому, как мне. Твой Бориска не в свои сани влез. Скинем царицу, Годуновый след простынет. А зачем вам царь надобен? В стране без государя мира не будет. Я теперь тебя в любой момент уничтожить могу. Я такой грех на душу не возьму. По приказу Годунова царевича зарезали. Так зачем Годунову смерть царевича? У Ирины Годуновой детей нет и не будет. Царь помрет, ему недолго государствовать, а твой Бориска захочет на его место сесть. Я за трон боюсь. Кто после-то, а? Чтобы на Руси государя на собор выбирали. Такого не бывало. Думаешь, меня на царство крикнут? Ты думный боярин, за тобой знатные стоят. А это сила. Не может. Пешка королем стать. Не по правилам. Знаю, царем хочешь стать. Думаешь, любить тебя станут? Не стану. Площадь полна народу, бояре. Кричат на царство Бориса Годунова. Ты уже русский царь.